Увеличилось число жертв до 6 человек в российском Иваново после взрыва бытового газа в жилом доме. Тело одного мужчины извлекли спасатели из-под завалов. Среди погибших и 4-летняя девочка. Еще 4 жильцов дома госпитализированы в тяжелом состоянии. 3 медпомощь была оказана на месте. 14 человек эвакуированы. Трагедия, напомню, случилась сегодня утром. По одной из версий, в результате взрыва бытового газа в двухэтажном здании обрушился подъезд. По факту ЧП Следственный комитет России возбудил уголовное дело.